Похудевший календарь с декабрьским листком, запах хвои на елочных базарах, оранжевое солнце мандаринов, мерцающие цифры 2015 в витринах – все это заставило нас отступить от привычного, отложить в сторону официальные формулировки и вопросы про социально-экономическое и предложить главному дежурному по региону губернатору диалог на фоне елки, огня и традиционного донского бесснежия. Финишная прямая, которая отделяет этот год от грядущего года, вольно-невольно заставляет поверить в какие-то чудеса. Василий Юрьевич, вот вы верите, например, в Деда Мороза? Я верю в Деда Мороза. Во-первых, я сегодня часто живу ощущениями моих продолжателей, внуков, внучек. Они в это верят. И то искреннее ощущение наступления Нового года или прихода в дом Деда Мороза для них это радость. И когда смотришь на их лица, видишь, конечно, что они верят в это. Ну, я верю в Деда Мороза еще и потому, что мы в канун Нового года, в новогоднюю ночь друг другу желаем счастья, добра, чтобы разные желания сбылись. И сами хотим какие-то желания загадать. И мы обращаемся к Деду Морозу. И зачастую они сбываются. Правда, многое в этом случае зависит от нас самих. Почему спрашиваю? Потому что очень часто в роли Деда Мороза выступаете вы сами. Ну, фактически календарно. Дарите жителям региона газ, воду, новые предприятия. Мы видим хроники новостей, счастливые лица, красную ленточку, торжественные речи. Но что стоит за этими событиями? Каких усилий это стоило? Какой из проектов, может быть, важных для региона, может быть, инфраструктурных проектов дались в этом году не так-то и просто? Приятно, конечно, быть Дедом Морозом, дарить приятное людям. Но это просто обычная работа. Это работа, которую я делаю, вместе со мной ее делают многие мои коллеги. И каждый такой подарок – это усилие многих людей. Но очень важно, чтобы вот эти приятные вещи для жителей любого населенного пункта Ростовской области, они представителями власти, которые для этого, собственно говоря, поставлены, были вовремя замечены. Проблемы, желания людей, трудности, которые они испытывают. И, конечно, в уходящем году было немало самых разных событий, которые приятны людям, которые приятны мне. Есть интересные события, которые связаны с решением инфраструктурных проектов. Ну, например, водоснабжение Востока, восточных районов Ростовской области. Если посмотреть немножко в историю, то в 2001 году начали эту тему отрабатывать. Но, к сожалению, потом заморозили стройку, появился недобросовестный подрядчик, и было принято решение все приостановить. 2001, 2014, 13 лет. Люди все это время ждали. 2 года назад я туда приехал, и это была проблема, с которой люди просто на улице сказали: Васильевич, а когда? Ведь я, говорит, человек, который живет там очень многие годы, говорит, ровно 10 лет назад слышал, что якобы вот скоро сделают, не сделали. И тогда было принято решение эту проблему завершить. Я совсем недавно, в начале этого месяца, был на Востоке, в Ремонтинском, Заветинском районе, и с удовлетворением увидел, что работы были завершены практически в срок, который мы себе определили, и у людей появилась вода. Несколько лет назад я увидел в одном из районов, где тогда работал один из первых многофункциональных центров, что созданная структура дает хороший результат. Люди туда начали приходить. Но некоторые считали, что это так, очередная игра своеобразная. Сделают, продолжения не будет. Продолжение состоялось. Сегодня 2 миллиона жителей Ростовской области в течение года обращаются в эти МФЦ. Каждый второй практически из жителей Ростовской области. И каждый год добавляет новые виды услуг. Процесс будет развиваться, но это новое качество. И это качество есть в каждом районе Ростовской области. Слова «качество» и «социальное самочувствие» в течение всей беседы Голубев произнесет еще не раз. Похоже, что качество жизни людей для него главный лакмус ответственности, как своей собственной, так и власти в целом. Кстати, эти слова часто появляются и в его микроблоге. Практически каждый твит об этом. Весь календарь самых важных тем года можно
отследить, если открыть ваш Твиттер. Здесь и радость, и печаль, и гордость, и даже иногда сквозь строки можно услышать досаду, негодование, что что-то идет не так. И, конечно же, любопытство со стороны тех, кто заходит и не верит, что губернатор ведет сам Твиттер и готов, открыт к общению. У вас в Твиттере есть определенного рода закономерность, я обратила внимание на это. Хотела бы узнать, какие события побуждают вас писать в Твиттер с несколькими восклицательными знаками? Как правило, это событие, которое касается большого количества людей, когда я вижу в этом системный вопрос. Иногда это очень обычная проблема, вот совершенно обычная. Вчера вечером, часиков, наверное, 9:30 вечера, сижу в кабинете, читаю письмо, где люди обращаются из Кагальницкого района. Говорят: Васильевич, вот когда-то у нас случилась трагедия, и на железнодорожном переезде был сбит автобус с детьми. История известная, история печальная. Но именно тогда пообещали, что будет новая школа отремонтирована, что будут приняты новые меры по обеспечению безопасности людей. К сожалению, все осталось всего лишь на словах. Я связался с председателем родительского комитета сразу же, послушал и сказал ему, что в течение первого квартала, во-первых, я обязательно побываю в этом месте, во-вторых, перед этим приедет группа специалистов, которые оценят ситуацию на месте и положат губернатору предложение по возможности решения тех или иных вопросов. Вот такие вещи не должны оставаться без внимания. Они сразу создают отсутствие веры во власть. Если власть не умеет увидеть проблему и быстро на нее отреагировать, если она не делает то, что обещает до конца, или, по крайней мере, не рассказывает людям, когда и в каком виде она сделает, люди начинают в нее не верить. У нас очень много просчетов. Надо же понимать, что мы многое не успеваем. Наши желания не совпадают с нашими возможностями. Но все-таки реакция на обращение людей в любом виде она должна быть быстрой. Про урожай было с восклицательными знаками? По-прежнему гордость за наших селян, за то, что они впервые за четверть века собрали рекордный урожай. Практически 9,5 миллионов тонн. И самое главное, что в какую точку области не приедешь, у людей радость на глазах. Почему? Они говорят: мы такого никогда не собирали. Даже в самых сложных территориях, даже там, где климатические условия, к сожалению, не позволяли все вопросы решать. И вторая радость заключается в том, что ведь зачастую у нас бывают случаи, когда за высоким урожаем следует падение цены. И вот тут начинается огорчение. Трудились, действительно получился результат. В этом году хорошая тенденция. Цена сохранилась, у селян есть возможность накопить некоторый жирок, хотя проблем по-прежнему предостаточно остается, закредитованность высокая и так далее. Но это означает закупить новую технику, это означает завершить хорошо посевную осеннюю, это означает подготовиться к новому году и провести весенние полевые работы, ну и потом приступить к уборке урожая. И если вот эти тенденции с поддержкой агропромышленного комплекса, тенденции с внедрением новых интересных технологий, они будут иметь продолжение, мы для этого должны вместе трудиться. Я убежден, что мы, очевидно, накормимся мы сами. Каждый раз, разговаривая с губернатором перед эфиром, ловишь себя на мысли, что он совсем не оторван от реалий жизни за окном. И о ценах знает, что говорят в трамваях, какие письма протеста или поддержки пишут. И неудивительно, такой плотный график общения с жителями Тихого Дона выдержит не каждый. Сосчитать, сколько крестьянских ладоней он пожал за это время, невозможно. Может быть, именно это позволяет идти ему на шаг впереди. Ваши часто инициативы, ваши часто идеи предвосхищают федеральные. Знаете, иногда так складывается впечатление, что кто-то там в Москве активно списывает из донской тетради, да, нашей. Или информирует нас о новых интересных. Ну, не знаю. Вы сказали, распространили инициативу на регион по поводу тестирования школьников на наркотики. Проходит какое-то энное количество, эта инициатива уже распространяется на всю страну. Светоотражающие элементы для школьников в прошлом году, так что вряд ли мы могли подслушать это у федералов. И через год глава правительства говорит о необходимости светоотражающих элементов для тех, кто находится за пределами населенных пунктов. Ну и последнее. В ноябре вы громко продекларировали, что вы не будете, регион не будет повышать налоги для бизнеса. Причем
Вы об этом сказали тогда, когда в стране была достаточно непростая дискуссия на этот счет. Не проходит и месяца, как эти же идеи звучат в послании к Федеральному собранию от президента. Я еще предложил нашим надзирающим правоохранительным органам подумать о том, чтобы минимизировать нагрузку на малый и средний бизнес. А точнее в виде стимула применять не жесткое наказание по итогам проверки, а наоборот минимальное, дав бизнесмену возможность его исправить и затем доказать или показать, что он эффективный бизнесмен. И вы забыли еще про одну инициативу — электронный детский сад, например. Электронная очередь, точнее, в детский сад мы тоже чуть раньше внедрили. Это нам помогло реально увидеть реальную очередь, кстати. А если говорить о том, почему так получается, ну, во-первых, мы очень активно взаимодействуем с федеральными структурами, просто в обычном рабочем порядке. Некоторые тенденции пытаемся оценить. А во-вторых, те 5 И, которые я когда-то обозначил как приоритеты своей работы в самом начале, и те 2 новых И, которые появились совсем недавно, и индустриализация, и интеллект, все-таки когда-то добавив 5-е И, которое, на мой взгляд, может занимать даже ведущее место — инициатива. Я каждое 1 число квартала от всех органов исполнительной власти собираю перечень инициатив, которые они могут предложить в Ростовской области. И потом стараюсь с этим работать. Не поэтому ли регион, который, ну, может быть, ментально мы идем чуть на шаг вперед, так часто является площадкой для пилотных проектов? Мы ведь сами являемся зачастую инициаторами. Нам предлагается посмотреть возможности того или иного эксперимента на территории области. Но единственное, что я не сторонник того, чтобы эксперименты продолжались вечно. Если эксперимент результативен, он должен входить нормально в норму жизни и работать. И у нас это почти все получилось. Практически все после того, как мы говорили, что этот пилотный проект живет. По МФЦ регион вошел в 3 лидеров России. По электронной очереди мы вообще были первыми. Да, мы перфекционисты по доведению до конца пилотных проектов. Ну, перфекционист — это тот, кто любит точность. Вот я к этой категории людей отношусь. Кто не любит ошибок в мелочах. Из этого складываются большие дела. И это же воспринимается людьми. Кстати, еще один пилотный проект, о котором мы не упомянули, это здоровье сбережения школьников. Но сейчас речь не о нем, а, наверное, о здоровье сбережении основного населения. Проблем здесь остается еще туча, начиная от нехватки медицинского персонала на селе, заканчивая, я не знаю, претензиями к качеству в поликлиниках, допустим, той же самой Донской столицы. Но, тем не менее, если мы берем какой-то глобальный проект для региона, связанный с отношением к здоровью людей, что бы вы в этом году поставили на первое место? Казалось бы, много вложили денег в то, что в модернизацию здравоохранения. Это видно невооруженным глазом. Да? Заходишь в сельские территории, в городские территории, новое оборудование, современное. А люди по-прежнему недовольны. Значит, нужно искать в себе, я говорю, специалистам, руководителям, докторам, искать, в чем проблема. А проблема зачастую в людях, зачастую в отношениях с пациентом, зачастую в отношениях в общем к работе, зачастую в качестве кадров, которые у нас есть. И поэтому мне думается, что нам нужно очень основательно в ближайшее время работать по оценке профессиональных качеств наших работников здравоохранения. Нам нужно создавать условия, чтобы, и мы это делаем, программа существует, 1 миллион подъемных для человека, который поехал работать на село в качестве врача, действует. Есть некоторые конкретные вещи, которые приходилось решать, например, в этом году. Ну, история с гемодиализом, она уже прошла и в средствах массовой информации, когда несколько лет назад женщина подошла ко мне в дальнем населенном пункте и говорит: Васильевич, у меня такая проблема, я должна постоянно ездить на процедуру. Транспорта нет, очередь. И тогда я позвал специалистов, бизнесменов, сказал: мы можем взять за это? Она касается ведь небольшого количества людей. Но из 49 районов и городов области, у нас 55 всего. И сегодня мы проблему сняли, надеюсь, сняли навсегда, потому что я посмотрел в Волгодонске, совсем недавно в Ростове. Мне сказали, что у нас не существует теперь понятия очереди, у нас 8 таких центров. Новогодние и рождественские традиции невозможны без упоминания в эти дни тех, кто еще или уже слаб, кто нуждается в помощи и поддержке. Вот и в нашем диалоге мы не смогли обойти стороной тему незащищенности.
Я знаю, что наступление каждого Нового года эта категория людей ждет с особой надеждой. Им кажется, что грядущий год обязательно принесет, ну, может быть, такую мини-долгожданную свободу, освободит их от периметра своей квартиры. Я имею в виду людей с особыми потребностями. И вроде делается на бумаге много у нас, связанное с доступной средой. Но, тем не менее, очень мало людей в колясках с тростью мы видим на улице. И, знаете, порой, да и наше, собственно говоря, равнодушие, и может быть равнодушие тех людей, кто отвечает за непосредственное воплощение. То уклон у пандусов не тот, человек не может ехать на коляске. Под 45 градусов. Переход, проем двери, вроде бы пандус есть, а дальше человек ехать не может. Не говоря уже о высоте поребриков, которую просто физически преодолеть невозможно. Пока мы не можем предложить вот такую дружелюбную, открытую среду для этих людей, можно ли, допустим, предложить интерактивное какое-то с ними общение, я не знаю, скайп-трансляции работников социальных учреждений, коммунальных, культурных, в конце концов? Вот есть какие-то идеи на этот счет, допустим, может быть, на следующий год? Совсем недавно был День инвалидов, да, в начале месяца традиционно. Ну, как я так это слово не люблю. Ну, это не праздник, это праздник внимания. Если так можно сказать, это день внимания, день сочувствия, день поддержки. Вот так это можно говорить. Поэтому я не поздравляю людей с Днем инвалидов. Я просто сказал им еще раз спасибо за то, что вы, находясь в такой ситуации, живете. И иногда делаете то, что не делают обычные люди. Если посмотреть на то, что мы до 2020 года должны сделать по доступной среде, на память это порядка 660 миллионов на создание условий для людей с ограниченными возможностями. Сделали пока только половину. Делаем. Но зачастую диву даешься, почему исполнитель не догадывается, что, создавая новый объект, нужно, не задумываясь, его включать в проект. Приезжаю смотреть один из бассейнов, спрашиваю, а как человек с ограниченными возможностями сюда может сходить? Молчание. Ну, конечно, состоялось решение, и там будет специальный подъемник для людей, которые могут приходить в определенное время и также находиться в бассейне. Обращение одного из инвалидов совсем недавно, когда я был в Каменском районе. Говорит, Васильевич, вот в коляске, он в коляске ко мне приехал на прием. Говорит, Васильевич, вы знаете, вот сколько раз обращался, выхожу подышать на улицу, выезжаю на балкон. Я говорю, как я могу помочь? Он говорит, а можно вот с этого балкона сделать мне съезд? Ну, не такая уж дорогая и большая задача. Нужно выносить на уровень губернатора вопрос. Конечно, местные власти должны были догадаться давным-давно это сделать. Обращение людей по поводу создания в городе Ростове системы «Говорящий светофор». Убежден, что в 2015 году эти элементы должны быть заметны на территории улиц нашего города. Мы должны забыть о том, что новые объекты без этого строятся, все должны быть приспособлены для инвалидов. А те, которые существуют и построены прежде, мы должны сделать все, чтобы там появились и пандусы, и другие приспособления, позволяющие людям с ограниченными возможностями получать ту или иную услугу, заходить в то или иное учреждение, ну, в общем, жить нормальной жизнью. А по поводу интерактивности, взаимодействия с органами власти? Ну, я бы относил это не только к инвалидам, это вообще ко всем жителям Ростовской области, начиная с декабря месяца. Я надеюсь, что мне это будет уже продемонстрировано в окончательном виде. Начинает работать интерактивная приемная губернатора. Я пока планирую принимать 1 раз в месяц. Помимо всех приемов я ничего не убираю. Надеюсь, что интерактивная приемная позволит мне видеть человека и общаться с ним, как и ему, меня, в любом месте, где он находится. Мне кажется, это достаточно эффективно, когда человек, войдя в определенный адрес, сделал определенную заявку, например, ежемесячно может задать губернатору вопрос. Если вопрос будет заранее понятен и известен, такое возможно, то тогда он получит уже ответ. Если вопрос будет задан неожиданно, со мной могут находиться специалисты в той или иной отрасли, которые должны среагировать и дать определенный период времени для реализации. Либо человек должен получить по каждому обращению ответ от губернатора, что его проблема решается в таком-то виде, либо будет решена до такого-то времени. Я буду стараться расширять это, буду стараться приглашать к этому и членов правительства, чтобы они работали
Мне кажется, это эффективная вещь, сидя дома, не знаю, в автобусе, в автомобиле, попробовать задать вопрос губернатору, пообщаться с ним напрямую, услышать возможность решения той или иной проблемы. Или, наоборот, обозначить проблему, которая интересна не только человеку, но и многим другим людям. Перейдем к другой категории. Всегда видно в кадрах хроники, как вам нравится присутствовать на открытии каких-нибудь спортивных детских комплексов, школ, детских садов. Я не знаю, может быть, там, потому что внуки ваши есть такого же возраста. Но в конце, да, и, конечно же, самый главный глобальный проект региона – это строительство детских садов. Ну вот в конце сентября информационные ленты, газеты запестрели заголовками. Из 124 детских садов построено только 24, губернаторская программа под угрозой срыва. Ну, цифра вещь такая упрямая достаточно, но тут встает еще один вопрос. Не начнется ли этот авральный режим, когда будут строить садики в авральном режиме, пример Левенцовский детский сад? Есть ли у вас какие-то опасения по поводу этого проекта? Начнем с садов тогда уже. Первое. Да, действительно, у меня есть определенные претензии к тем, кто занимался этой проблемой, или программой. От тех, кто работает в правительстве, до тех, кто работает в муниципалитетах. Каждый сад ведь расположен в муниципальном образовании. И кто, как ни глава, должен был взять его под собственную опеку. И когда некоторые в конце текущего года пытаются активизировать работу, то я зачастую их останавливаю. Если вы не сделали все положенное в теплое время года, то все, что делаете сейчас, может быть непростым. Но если говорить о 124, надо вспомнить, что 24 – это появившиеся дополнительно. После того, как появилась электронная очередь, мы увидели, что у нас может не хватить. Нагрузка на следующий год большая. Но я очень регулярно смотрю, как сегодня идут работы, и начиная со следующего года этот режим еще более усилится. Требовательность к исполнителям будет более сильная. Мы не будем принимать ни один сад, сделанный некачественно. Отношение к этому будет предвзятое. Это для детей. Таким образом, несмотря на сложность следующего года по количеству садов, мы обязательно задачу эту выполним. Дрова уютно потрескивали в камине. Мы продолжали разговор и незаметно подошли к открытиям этого года. Нет, не в науке, нанотехнологиях или литературе, а в том, что называют постижение тайн человеческой души. Открытие этого года для вас. Человек еще по-прежнему звучит гордо? Несомненно. Так, как повели себя наши люди, жители Ростовской области, когда у наших соседей случилась беда, в общем, я, наверное, это знал. Но я в этом убедился, потому что просто абсолютное большинство людей, не задумываясь, протянуло руку помощи. И мы бы не справились сами, если бы наши люди не сказали, что мы берем часть на себя забот. Они взяли и продолжают сегодня эти заботы нести. Я все время говорю за это спасибо, потому что это такая великая помощь, которую нельзя оценить деньгами и ничем, в общем-то. И мы показали, что по своей натуре житель Донского края – это добрый человек, человек, сострадающий беде другого человека. Поэтому десятки тысяч наших братьев и сестер из Украины вместе с большим количеством детей, которые оказались на территории Ростовской области, России, получили незамедлительно руку помощи, руку поддержки. Это все-таки не открытие, но я бы хотел сказать, что это открытие, потому что это красиво звучит. Открытие, что у человека добрая душа, что нам не нужно было кого-то агитировать, уговаривать, убеждать, что это важно. Люди все сделали сами. Мы только помогали. Конечно, Он, конечно, не сказал ни слова о том, что спал в эти месяцы по 3 часа в сутки, как добивался четкой организации лагерей временного проживания, выбивал медикаменты, контролировал на месте все организационные вопросы. Впрочем, его любимый девиз «Вместе» в беседе звучал постоянно. Этим слоганом он сопровождает любое созидание, происходящее как в глубинке, так и в Донской столице. Знаете, вот сейчас приезжаешь в Донскую глубинку и вдруг понимаешь, что вот эта вот грань между городом и деревней, она не просто стирается, а почти становится незаметной, потому что в районных центрах порой иногда бывает много того, что нету, допустим, там в Донской столице. Роскошные дворцы культуры, хорошие, оснащенные новые школы, больницы. И самое главное, что есть уют и порядок. Вот, к сожалению, Ростов пока еще находится в таких пасынках. Вот мы проигрываем и в уюте, и в порядке, и в
в точечном строительстве, которое насаждается, и в озеленении, и в отношении к историческому центру, и вообще потерян такой облик индивидуальности города. Я не могу не задать этот вопрос теперь, когда сити-менеджером стал ваш единомышленник. Главой администрации стал ваш единомышленник. Какая-то доля ответственности ложится и на ваши плечи. Вот интересно все-таки, когда Ростов из выключенного состояния, Ростов-Офф, включится в процесс изменений, станет Ростов-Он-Дон? Считаю, что Ростов включился в эту работу. Есть поручение, есть предложение администрации города Ростова уже до Нового года положить ко мне на стол такой своеобразный план, в котором есть срочные дела, среднесрочные и долгосрочные, соответствующие стратегии развития в целом Ростовской области. Ростову нужны системные перемены. Не перемены точечные, а системные. Это нужно, об этом можно говорить в транспорте и в организации дорожного движения. Об этом можно говорить в застройке самые разные и в освоении тех или иных территорий, либо застроенных, либо новых. Об этом можно говорить в охране памятников и исторического наследия, которое у нас. Об этом можно говорить о продолжении обустройства набережной реки Дон и создании там абсолютно идеальной рекреационной зоны для отдыха людей. Об этом нужно говорить о построении левобережья, когда мы должны увидеть новое. Мы должны увидеть то, что тянет к себе, куда хочется приходить не только на футбол. Но учитывая, что мы идем к чемпионату мира, а это предусматривает многие интересные преобразования в нашем городе, я простой пример приведу, 85,4 миллиарда рублей на то, что будет происходить вокруг подготовки. Нам хочется, чтобы мы хорошо встретили гостей. Да не встретит Ростов гостей, если он для своих жителей не создаст нормальных, качественных условий жизни. Если мы живем, прежде всего, для тех, кто здесь живет, то к нам приезжает просто в гости, мы показываем красивые места. Но если для жителей Ростова, коренных, болеющих за состояние своего города, не будут созданы условия в итоге, мы не будем к этому идти и показывать динамику этого, то чемпионат, это будет просто одно из событий, а что потом? А потом надо жить лучше, чем было до этого. Поэтому перемены должны наступать не завтра, а сейчас. Новый год – это то время, когда просто уместно, необходимо, надо мечтать. Ну, вряд ли у вас в деловом блокноте есть пункт мечты, где вы там по пунктам расставляете свои мечты, хотя кто его знает. Скажите, есть ли такая мечта для большинства жителей Донского региона, которую, ну, вот обязательно надо из сказки превратить в быль, на ваш взгляд? Ну, как взрослые люди, я убежден абсолютно, что эта мечта обязательно соприкасается с ощущением самочувствия детей и внуков. И если мы после себя оставим красивые города, красивую область, красивую Россию, то я убежден абсолютно, это то, о чем мечтают родители. Это должен быть мир, это должно быть спокойствие. Это возможность, ну, если хотите, понимать, что будет завтра. То есть немножко предопределять события. То есть быть уверенным, что завтра все будет нормально. Это хорошая работа, это хорошая зарплата. В общем, такое внутреннее хорошее ощущение жизни, в которой ты живешь. В преддверии Нового года, позвольте, я вам задам, все-таки праздник семейный, задам несколько личных вопросов. Если можно, кратко мы будем на них отвечать. Скажите, подарки вашим внукам Тимофею, Соне, внучатому племяннику Алёше и Вере и Василию. И Вере Василию, который вот... Вера и Василий, которые родились в сентябре. Вы покупаете сами или доверяете своим помощникам? Это все делает жена. Что в этом году попросили старшие внуки у Деда Мороза? Ничего пока не попросили. У них все, в общем, детское такое. Никаких пока больших задумок, наверное, нет. Но они же все разные. С одним уже можно разговаривать почти как взрослым, с другим всего лишь любоваться, потому что он совсем маленький. Вот. Но такой вопрос обязательно будет. Я убежден, что у меня получится. А будет ли дедушка хоровод вместе с внуками, я не знаю, с песней там «В лесу родилась Илочка», или может у вас какая-нибудь отрядная новогодняя песня другая? У нас есть семейная традиция, никто не получает подарков, если он не исполнит какой-нибудь номер.
даже прабабушки должны Даже взрослые. встать на стульчик и рассказать стишок. Если удастся, хотелось бы, чтобы это получилось, я смогу Новый год в семейном кругу встретить. Ну, наверное, будем и хоровод водить, и в лесу родилась елочка петь, и фейерверк небольшой сделаем, и так далее. И последнее. Есть ли в списке этих 12 желаний под бой курантов, может быть, одно из них пожелание, я не знаю, всем нам, жителям Тихого Дона? Но нас всех объединяет желание быть здоровым, желание быть счастливым, желание жить в любви и дружбе. И вот этого всего я хотел бы пожелать всем жителям Ростовской области. Обязательно нужно, когда куранты стучат, задумать об этом. Обязательно нужно, как всегда делается, бокал шампанского поднять, поцеловать жену и сказать всем детям, родным и близким счастья, здоровья, всего самого хорошего. Но в финале, вспомнив о том, что глава региона почти круглогодично выступает в роли Деда Мороза, если не одаривая, то активно способствуя подаркам в виде новых дорог, школ, предприятий, нам захотелось и ему преподнести новогодний сюрприз. Напомнить о его мечте покорить небо. Ведь он когда-то очень хотел стать летчиком. Вручив книгу «Все об авиации», мы, конечно же, пожелали ему покорения высот на земле. А он в ответ признался, что до сих пор летает во сне и часто видит Тихий Дон с высоты птичьего полета. Как здорово! С Новым годом! Спасибо.